19 ноября. Мы уже покушали, собрались и идем дальше. Температура вроде 15-16, а вот из-за влажности ощущается холодно. Сейчас уже более-менее нормально. Вон там впереди руины и солнышко сквозь облачка светит. Вон рынчики и вон море. Ну, болтушки, мы не туда пришли. Заговорили. Утренний катамаранчик в бухте. Какое красивое дерево, доисторическое. Кораблик и очередные виды. Вот этой бухточки сделаем паузу. Смотрите, какая чистая вода. Какие чистые камешки. Какая чистая вода. Я как бы иду, камни не дают мне спокойно спуститься. Спуститься в воду. Вода свежая, но купаться можно. Ой, как можно купаться. Всем привет. А еще нас с вами ждет подводный мир этого пляжа. Опускаемся. Божественная вода. Божественная вода. Офигенско. Офигенско. Ага. Подумать только, 19 сентября. Тут, конечно, я ошибся, не сентября, а ноября. Видишь, куда вот она ползет? Merhaba. Merhaba. Ослики. Olur ya. Смотрите, сколько много. Вообще куча. Офигеть. Подошли к окрестности Демре. Сейчас будем подниматься на этот мост. Лодочки на ремонтах. Такие огроменные винты. Вообще посудина. Вот такая вот бухточка Демре. Вот такой вот завтрак турецкий был заказан сегодня где-то 2 часа. Да, вот это мы ходим. А мы были, вот между прочим, вон, я не знаю, неправильно показываю, вон там бухта, там мы кушали. Еще ребята поднимались наверх, потом мы вернулись, обходили, и в итоге вот мы вот здесь вот находимся. Прикиньте, а он внизу какая красотища, а? Какая красотища. О, ловлю сразу на шашлык, ловлю, давай, прыгай! Прыгай, красавчик! Смотрите, какой красивый известняк, а? Какой красивый известняк, прям ровненький такой. Вообще шикардосина.
живописненько. А вон минут 5 назад мы были вон там, где парнокопытные. Ура-ра! О, меня слышно! Привет! Как резко сменилась нотка вечера, когда появился Марс в нашей замечательной компании. Мы все просто воспряли духом. И сейчас будем и уже пьем чай, мятный чай. Аж с самого Крыма. Не знаю, видно, не видно. С Марсом, купленным в каше. Хорошего нам вечера. Таким был наш маршрут 19 ноября. Подписывайтесь, ставьте лайки, дизлайки, пишите комментарии. Серия подошла к концу. Ждите нас в следующей серии. Всем пока-пока.